Июль. Начало трудовой недели. Но так удачно сложились обстоятельства, что ближайшие 3 дня проведу на рыбалке. Нахожусь на берегу Карбового острова. Выбрал удобное место для отдыха со своим индивидуальным песчаным пляжем и с густыми зарослями деревьев, в тени которых уже разбил палаточный лагерь. В акватории острова русло Волги разбивается на несколько проток, с водной гладью от берега до берега более 3 километров, с множеством прекрасных мест для рыбалки на спиннинг. Пока солнце в зените, завершу обустройство лагеря, запасусь дровами, соберу спиннинги и ближе к вечеру выйду на рыбалку, разведаю обстановку и поищу хищника. За самый кончик зацепился. Да она еще и вся драная. Сход, но красивый. Поклевка. Судачишка. Мелочевка. Опять судачишка. Покрупнее немножко. Не торопясь, прокатился вдоль свала с глубинами от 3 до 14 метров. Было много поклевок мелкого судака и берша. Но по итогу вечерней рыбалки только 2 судачков забрал с собой. Опа. Ну вот это уже можно взять. Очередная мелочь. Рано утром, с первыми лучами солнца, выхожу на воду. Ветра практически нет, рыбачить комфортно, но хищник бастует.
судак клюет. К 9 часам ветер усиливается и разгоняет волну. Не рыбалка, а сплошные мучения. Поэтому, перемещаясь в Александровский затон, там при северо-восточном ветре всегда спокойно. Че там такое? Судачок, что ли? Да, судачок. Прошелся по точкам. Результат — 2 реализованные поклевки. Уху варить не планирую, поэтому перерабатываю рыбу. А завтра ее закопчу холодным копчением. Солнце в зените. Время обедать. Вечером опять заглянул в Александровский затон. Поклевки есть, но размер щуки и судака совсем не радует.
Судя по всему, постоянно меняющаяся погода влияет на аппетит хищника. Утром третьего дня решил выспаться, поэтому вышел на рыбалку немного позже. Но это никак не повлияло на результат, так как мелочь атаковала мои приманки практически при каждом забросе. Очередная мелочевка. Очередная мелочевка. Голавль. Опа. Голавлик. Судачишка попался. У меня закончилась питьевая вода, поэтому прокатился до ближайшего родника, который находится на берегу Волги, у села Переволоки. Вода в этом роднике чистая, холодная, с повышенным содержанием серебра.
Для ориентира на краю горы видны стены разрушенной церкви, а внизу у уреза воды находится родник. Село Переволоки расположено на самом узком перешейке между Волгой и Усой, шириной всего 2 километра. В этом месте в давние времена существовал Волок, позволявший сократить на 150 километров путь по Волге. Прибыл в лагерь и первым делом занялся приготовлением обеда. Даже при таком сильном ветре 3 часов хватило, чтобы балыки закоптились. Какой запах! Потрясающий! Родниковая водичка. Сейчас чайку заварим.
Последний вечер трехдневного отдыха на Волге прошел на берегу в приятных хлопотах, а завершился посиделками у костра.